Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости канала «Чужое мнение». В эфире новости шоу-бизнеса. Дима Билан записал видеоотчет о результатах своей благотворительной деятельности в городе Самара. Друзья, привет! Рад сообщить вам новость, что в Самаре наконец-таки построили детскую площадку. И это здоровская новость. Я уже видел фотографии. Кстати, они будут здесь, в этом же посте. Листайте туда. Вот. И хочу передать огромный привет тоже представителям города, потому что мы это сделали совместно и со мной. Я очень-очень рад и благодарен, что это произошло. Листайте и смотрите фотографии. Но не все так радужно, как хотелось бы. Подписчики и артисты разделились на два лагеря. Одни благодарили певца за помощь, другие обвиняли в тщеславности. Причиной обсуждений стало видеозаявление Билана о завершении строительства самарской детской площадки. Примечательно, что к этому событию приложил руку сам музыкант. Друзья, радостные новости. В Самаре закончились работы по инклюзивной детской площадке, которую я подарил городу в прошлом году, написал под видео Билан. Билан предоставил фотографии готового объекта и благодарности от администрации города Самары. Тем самым вызвал неоднозначную реакцию у своих поклонников. Прекрасная добрая новость. Спасибо вам, Дима, за то, что помогаете творить добро в мире. Побольше бы хороших новостей всегда, а в этом году особенно, написала одна из подписчиц. Совершенно иного мнения был другой читатель страницы победителя Евровидения 2008. Зачем о своих каких-то хороших и благочестивых делах рассказывать? Это уже не кажется от чистого сердца, когда о пожертвованиях кричишь на весь мир. Напомним, что инициатива Билана была предметом извинения за провальный концерт на дне города в сентябре прошлого года. По словам зрителей, тогда Билан забыл слова песни и мелодии своих хитов. А что вы думаете по этому поводу? Оставляйте свои мысли в комментариях, оцените видео лайком, не забывайте подписаться и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить важные новости. И помните, мы ценим чужое мнение. We'll be right back.